Вкусного всем! Немецкая рождественская утка, классика из классик на праздничном столе. Утка это и вкусно, и эффектно, и празднично, и сытно. И вообще это давняя традиция. Когда апельсины стали немецкой классикой, не подскажу. Но этому рецепту несколько столетий. Хрустящая корочка, апельсиновый соус, соблазнительный вид и нежный вкус. Рождество у вас дома. Для начала удалим из полости утки жир. Во-первых, в ней еще полно подкожного жира, и лишний нам не нужен. Во-вторых, на этом жире вкусно готовить и красную капусту. Еще один обязательный хит немецкого Рождества, или сделать шкварки. Далее тщательно обсушите полотенцем бумажным или тряпичным утку изнутри и снаружи. И натираем и внутри полости, и снаружи солью. Засыпать много не надо, но и скупиться не стоит. Тонкий слой, больше чем необходимо утка не возьмет. Кстати, заодно удалим кончики крыльев. Они все равно обгорят в процессе, а так могут пригодиться в бульоне для другого какого-нибудь блюда. А также внутри и снаружи обработаем всю тушку черным молотым перцем. Подготовим начинку. Один крупный или два средних апельсина нарежем половинки четвертушек или четвертушки половинок, но в общем довольно большими кусочками. Пару луковиц нарежем крупными кольцами. Задача начинки выделить соки, которыми изнутри пропитается уточка. Добавим майоран, это традиционная специя для утки. Его можно заменить и на сухую полынь, также старинную традиционную добавку. Их задача улучшить усвояемость жирного мяса утки. Ну и, конечно, подсолим и сдобрим черным молотым перцем. Начиним этим полость утки. Используете ли вы субпродукты печень, сердца и почки или нет, на ваше усмотрение. Набивайте плотно, не переживайте, начинка в тепловой обработке уменьшится в размерах. Апельсины две луковицы у меня ушли на набивку утки в 2 килограмма 200 грамм. Добавочно ножом сделаем надрез брюшка до начала грудной кости. Так будет легче сшивать. У нас крестообразный надрез брюшка, иногда он бывает прямым от грудной кости до хвостика. Метод сшивания будет за счет зубочисток и бичевой. Справится и ребенок. Сначала протыкаем зубочистками два края шва. Это просто. По всей длине шва. Затем петлями накрест стягиваем бечевкой, заводя ее за зубочистки. Завели за края палочек, накрест затянули, завели и снова затянули. Проще простого. В конце завязали узлом и также затягиваем второй крестообразный шов. Зубочистки, а затем бичева для затяжки. Таким образом брюшка плотно затянута. Еще стянем крылышки и ножки, заведя бечевки за крылья, заодно прижав шейку. И затем накрест стянув ножки, завязав в месте, где мы зашили брюшко. Выкладываем утку в форму, смазанную сливочным маслом. И отправляем в духовку. Температура, если у вас конвекция, 150 градусов. Если без конвекции, только нагрев, верхние и нижние, на средней полке 175 градусов. Запекаем 2,5 часа. Через половину срока приготовления, то есть час 15 минут, добавляем в форму для запекания чуть больше стакана воды. Это не даст обгореть низу уточки и создаст основу будущего соуса. Если у вас тушка слишком быстро подрумянивается, снизьте температуру градусов на 10 или переместите на полку уровнем ниже. Или накройте фольгой верх тушки. А пока она дальше запекается, приготовим глазурь. Мы ведь хотим хрустящую красивую корочку. Сахар 70 грамм на малом огне карамелизируем. То есть, когда доведем его не просто до расплавления, а до появления светло-коричневого цвета, добавляем стакан бульона. У нас бульон есть всегда из домашнего бульонного концентрата фюме. Рецепт есть на нашем канале. Растворили карамель в бульоне. Цвет по сути будущий цвет утиной шкурки. Добавляем 3 столовых ложки уксуса, яблочного или винного. Это подсушит шкурку и повлияет на ее хрустящесть. Дайте покипеть минут 5-7, пока жидкость не выпарится и уменьшится раза в 3. За полчаса до конца приготовления утки раза 3 смажьте этой глазурью. И ваша уточка будет иметь вид лучше, чем пекинская. Достаем утку из духовки через 2,5 часа жидкость из формы сливаем и отставляем в холодильник или на холодную улицу, чтобы жир отслоился и его можно было почти полностью отделить. У утки снимем печеву и зубочистки и отправим в духовку при 50 градусах, чтобы не остыло. Минут 20-30 прошло, отделяем жир от бульона. Жир можно будет использовать при приготовлении различных немецких вкусностей, например, красной капусты со смородиновым вареньем. Затем выжмем сок одного апельсина и добавим в бульон. Доведем его до кипения. Столовую ложку крахмала смешаем с небольшим количеством воды. И добавим в кипящий бульон. Теперь необходимо прокипятить минуты 3, присолить. Добавить черный молотый перец по вкусу и соус готов. Подают утку в Германии традиционно с красной капустой и клетками. Рецепты эти вкусности есть на нашем канале. Конечно, полив клетки и уточку соусом. Это реально самый праздничный ужин из тех, которые я готовил когда-либо. В нем есть все. И аромат, и вкус, и сытность, и символичность. Потому что его, уточку со сладенькой капустой и нежными клетками, стоит ждать весь год. Попробуйте немецкую праздничную классику Guten Appetit. И спасибо всем, кто подписался на канал Корчма. Наслаждайтесь вкусами со всего мира и будьте здоровы!